О готовности региона к основному этапу ЕГЭ сегодня говорили на встрече Юнусбека Евкурова с руководителем Федеральной службы по надзору в сфере образования и науки страны Сергеем Кравцовым. Кравцов поблагодарил руководителя субъекта за принципиальную позицию в вопросе повышения качества образования. Он отметил позитивные преобразования в Ингушетии и динамичное развитие во всех сферах жизнедеятельности. Кравцов также предложил создать совместный координационный совет по стратегии развития системы образования Ингушетии. Евкуров выразил уверенность в том, что эта работа позволит скоординировать усилия региона и федерального центра. Также позволит вывести на новый уровень процессы развития образования. Он поддержал предложение, добавив, что деятельность Совета станет эффективнее, если будет реализована в рамках соглашения с министром образования и науки страны и на уровне полпреда Минкавказа. Мы видим, что за последние 3 года вообще ситуация кардинально изменилась, и когда экзамены проходит объективно, все встает на свои места. И нет вот этих перекосов, которые, к сожалению, когда-то было действительно, и развивается среднее профессиональное образование. Поэтому мы не стремимся, чтобы у всех были высокие результаты или 100-бальные. Пусть результаты будут те, которые они есть. Пусть они будут объективные. На основе результатов проводится, я знаю, методическая работа соответствующая, повышение квалификации учителей. Родители видят, какая ситуация. Мы видим все, как динамично развивается республика. Мы видим, что пройден этап нестабильности. Мы видим, что строятся новые школы, детские сады. Очень много вкладывается в развитие образования, вообще в инфраструктуру. И, на мой взгляд, сегодня важный этап, новый этап именно социальной политики. Уже многое сделано, Юнусбек Бангирович, очень многое сделано. Важно, на мой взгляд, сделать следующий шаг. Они уже есть, эти шаги, именно в качестве образования. В работе с учителями, с профессорско-преподавательским составом. Я помню, как это все начиналось еще до вас. И как это все управлялось с вашим приходом. Довольно серьезная работа была проведена, и сегодня это реально, это факт. Если до того, как мы обратили на это внимание, у нас после поступления в вузы отчисленных уже по первому году бывало порядка 150-180 человек, детей, что уже показывает, что само ЕГЭ принимает неправильно, то сегодня уже это единицы, 5-6 человек. То есть все-таки носитель отбора, это хороший, это раз. Все-таки добились того, чтобы молодежь начинала выбирать себе профессии. Не зацикливалась на высшее образование. И благодаря этому мы создали в республике более 1000 дополнительных мест в ВУЗах. Хорошую помощь здесь оказывает и Россети, дополнительно строит корпуса для энергетического колледжа. Роснефть, который оборудование и целый корпус построил для политехнического колледжа. Поэтому мы наращиваем потенциал. И сегодня даем возможность ребятам получать образование среди технического уровня.